Здравствуйте. В последнее время участились свидетельства и факты о том, что э, миру предстоит новая волна экономического кризиса. Э, известный профессор экономики Нью-Йоркского университета Нуриэль Рубини, а это человек, который предсказал кризис восьмого года и э, с его мнением очень считается, говорит о том, что в 2013 году будет еще тяжелее э, и рассказывает много страшных вещей про мировую экономику. Обсудим эти факты, обсудим эти свидетельства. Наш собеседник Василий Юрчишин, директор экономических программ центра имени Разумкова. Василий Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте. Вот говорят, 2013 год будет очень тяжелым. Как вы думаете? Вы знаете, наверное, очень полезно в таких случаях вспоминать то, о чем очень много говорят. Уже есть шанс этого избежать. К сожалению, кризис восьмого года, да, отдельные экономисты, отдельные исследователи говорили о рисках кризиса, но, собственно говоря, вот как таковой и то, что это принесет для экономики, в общем-то, это рассматривалось скорее гипотетически. Сейчас вы абсолютно правы, сейчас очень много сценариев, очень много разговоров, может быть, даже чрезмерно много, связанных с тем, что 2012-2013 год э, ожидается волна, похлеще волны 2008 -го года. Но дело в том, что сейчас, вот если мы посмотрим на то, как работают правительства, как работают те же самые экономисты, как работают финансисты, мы увидим, что так либо иначе подавляющее большинство работает в антикризисном состоянии. Готовятся мероприятия, готовятся, внедряются различные инструменты, Рассматриваются и анализируются риски. И потому вот, учитывая то, что сейчас есть вот такая консолидация на, на, на недопущение кризиса, мне представляется, что да, сложности экономики будут, но, но слово кризис я бы. Но, не с другой очень. стороны, те, кто с пессимизмом смотрит будущее, говорят, что Именно для того, чтобы погасить кризис 8-9 годов, правительство э, реализовали все свои ресурсы, бросили. Уже у правительств нет этих ресурсов. Кроме того, если в 2006 году было трудно предсказать кризис, вроде все хорошо было и так далее, а сейчас что творится в Европе, да? Испания, Греция, Италия, там рейтинги их постоянно падают, преддефолтное состояние. Много же факторов в этом. И вот э, Морган и Стэнли опубликовала прогноз, цены на нефть будут 60 долларов, предсказывается э, предсказывается, что это грозит коллапсом таким экономикам, как Россия и другие нефтедобывающие страны. То есть много очень свидетельств. А ресурсов э, я не вижу откуда. Ну, я бы не сказал, что это свидетельство. Скорее это все-таки оценки. Потому что вы упомянули э, дешевую нефть. Я тоже слышал и видел оценки нефти. Они, да, они снижение, но не до такого низкого уровня. Э, кроме того, э, если мы посмотрим на динамику экономическую динамику скажем соединенных штатов при всех сложностях эта экономика мало помалу восстанавливается но более очень того по -малу. очень по -малу, но тем не менее тем не менее восстанавливается более того если мы посмотрим на ресурсы то финансовые ресурсы сегодня есть в америке и много было страхов связанных с с монетарным ослаблением, двумя волнами монетарного ослабления. И говорили даже в свое время о том, что доллар упадет и так далее. Но ничего этого не произошло. Потому что тот же самый доллар оставался тихой гаванью, та же самая экономика оставалась конкурентоспособной. Да, очень низкая динамика, но она все же позитивна. Точно так же и относительно Европы. Ведь те финансовые проблемы, которые есть в Европе, Понимаете, вот такие страны, как Соединенные Штаты, Япония, ну, Евросоюз, это не страна, а сообщество, да? у них большие долги. Но ведь по большому счету эти страны, эти сообщества никогда не могут быть банкротами, потому что они обладают мировой валютой, которая в принципе всегда в цене. И потому долговые проблемы, они сложны, они болезненны, но тем не менее на сегодняшний день ну, нельзя сказать, что эти, что эти проблемы не решаются. И более того, я думаю, что попытки решить будут только э, усиливаться. Ведь, давайте говорить так, некоторую долю моральной ответственности за долговые проблемы в Европе несут и Германия со Францией. Они первые в начале 2000-х нарушили пресловутый 3% дефицит э, бюджета. И ничего за это им, так сказать, не было. Понятно, что... Э, ну это разврат пошел, так сказать, ну, вот, начиная с Соединенных Штатов, вот бюджетный разврат. Он а, больше всего затронул и такие слабые страны Евросоюза, как Греция, там, скажем, да. Испания. Но а, он коснулся всех, в том числе, но кстати, это, и Украину. -то. Но это нельзя назвать развратом, ведь первая половина 2000-х – это рынки растут. Это очень сильное расширение рынков. И хотя периодически возникали пузыри, которые лопались, но то, что это произойдет с экономикой, об этом все-таки не допускалось. Сейчас ситуация другая. Сейчас э, в очень много нужно дополнительных мер, направленных на то, чтобы как раз ускорить э, экономическую динамику. И, к сожалению, здесь пока мы не имеем хороших инструментов. Мы я имею в виду мировая экономика. Ну вот как раз в этом в этих ножницах и бьется, насколько я да. знаю, Евросоюз, и та же самая Греция, пресловутая да. Франция. Вот что снижать государственные расходы или не снижать их, опять занимать еще больше денег, еще больше и таким образом стимулировать экономику. Этот путь может привести к коллапсу. Как вы считаете? Вы правы. Это очень такой опасный путь. Но, смотрите, сейчас, э, вот, по сути, в мире происходит пересмотр очень много тех парадигм, которые казались незыблемыми. Ну, вот то же самое, э, фискальное стимулирование, хорошо или плохо, инфляция, хорошо или плохо, обменный курс, платежный баланс. По, по, по сути, по каждому из этих макроэкономических показателей ведутся большие диск, дискуссии. И сейчас, скажем, вот вопрос инфляции или э, фискального стимулирования не стоит. Инфляция сейчас на втором месте. То есть понятно, что потому правительство бросает большие деньги, влазят дополнительные долги, именно для того, чтобы активизировать производство. То есть вопрос инфляции отодвинулся на второе место. Как и в докризисный период. Ведь все страны, очень много стран стояло в очередь на вхождение в Евросоюз. Да? А сейчас вдруг оказалось, что с одной стороны те, кто не вошел, оказались в относительно выигрыше, и с другой стороны сейчас на повестке дня вопрос выхода из Евросоюза совершенно другие, если там понятно механизмы, потому что с более слабой экономикой входит в более сильное и, понятно, принимает те правила игры, то как теперь для слабой экономики, которая может выйти? Ну, в общем-то, свободный обмен товарами, людьми и прочим, да, это всегда в пользу сильных. потому Конечно. Что, да, и поэтому вступление в Евросоюз сначала вроде бы кажется, что замечательно, получаются кредиты, строятся дороги да. и так далее, что я сам видел там и в Португалии, в той же самой, да, совершенно. А потом за это взял, за все приходится платить. А теперь как и выйти? В этом смысле, и в этом смысле, какова позиция Украины с евроинтеграцией вот этой постоянно до сих пор, разговоры об этом идут. Ну, мы туда не вошли, так что нам и выходить-то не То надо. То есть это такая, это, да, просто приближение к евростандартам. Но если мы переходим уже к Украине, mm -hmm. да, получается так, что вот, вот в том кризисе вроде бы Украина была не виновата, а жертва, да, там начался он ипотечный кризис там с Соединенных Штатов и так далее. Но у, украинская экономика просела больше остальных. На 15% потери ВВП, если сравнить там в Польше вообще не было ни, никаких uh -huh. потерь, это говорит о том, что Украина очень уязвимая страна. При любой конъюнктуре высокая нефть, низкая нефть, там плохо, на Западе плохо, на Востоке, а Украина всегда страдает. Yeah. Вот. С чем это связано, как вам кажется? Ну, это э, Здесь конкурентоспособность наша крайне низка. И что, что мы продаем, чем мы торгуем? Какая наша, наша конкурентная выгода? Это полуфабрикаты, это низкая добавленная стоимость в том же самом металле, где очень высокая доля энергоресурсов. Колониальная вот. модель экономики. Ну... Вывозим, вывозим железные полуфабрикаты, из которых еще лист делать, еще это все можно было бы сделать здесь. Да. Вывозим аммиак, этот из которого делают там химические вещества, там и все остальное. Практически у нас колониальная модель. Ну, а, к сожалению, внешних... может быть немножко жестко, но можно можно так сформулировать. Да. И э... в этом контексте как раз э, вот и появляется, что э, до кризиса считалось, что мы побольше заработаем. Во время кризиса, когда э, очень часто говорят, кризис это не только потери, но и возможности. Но возможности изменить структуру экономики. Но никто тогда ее не менял. Выжить бы, да. А теперь тоже уже никто, собственно говоря, меняет. То есть структура, к сожалению, экономики не изменилась. Но кто виноват в этом? Бизнес не понимает свои выгоды, или государство регулирует бизнес плохо, не создает условия для инвестиций, там, для а, внедрения новых технологий, инноваций и так далее. А, где... Знаете, бизнес нельзя винить, потому что в основе любой бизнес-деятельности лежит прибыль. То есть мы можем по-разному называть разные вещи, но прибыль. Потому понятно, что если была приветствует конъюнктура, и Понятно, что сейчас можно получить высокие прибыли, то, конечно. А вот государство, конечно же, в этом контексте, оно должно знать и понимать, что и с чем оно будет жить и через два года, и через пять лет. Потому если вот понятие энергоемкости, как было для нас с больным местом, так и остается, как структура экономики, как в основном производили мы дорогие полуфабрикаты, так и продолжаем производить ужасающая энергоэффективность, мы сжигаем гораздо там больше. А инвестиционный климат, вот пресловутый пример, что Украина по Doing Business, содействию бизнесу международному индексу по получению разрешения на строительство 180 место из 183 стран, по налогообложению, по уплате налогов 181 место из 183 стран. Вот она конкурентоспособность. Вот как бизнес придет, не придет. Потому что такой, конечно же, в такой системе, а это, извините, это чисто правительственные вещи. Это государство. Государство заботится о том, чтобы было нормальное налогообложение, система налогообложения, причем нормальное. Как по уровню ну, изъятий, вот, так Смотрите, и... вот инициативы нынешнего правительства, и новый налоговый кодекс, и таможенный кодекс, и инициативы по дерегуляции, по закону о градостроительной деятельности, закона о гуманизации уголовного законодательства в отношении бизнеса. Вроде бы вот, все эти действия указывают на твердую решимость улучшить инвестиционный климат, улучшить конкурентоспособность Украины, подготовить ее к там, возможным глобальным кризисам и так далее. Почему это не происходит? Почему в этом же рейтинге doing business? но ну, крайне э, стабильно э, падает что э, что ну является скорее причиной? всего что здесь вот то что желание возможностей да или желание и практика то есть законы да законы принимаются нормально, но собственно говоря выполнять их я желания. бы даже сказал, что на уровне подготовки законопроектов, вот я помню, когда вносили налоговый кодекс, это там и МакКинзи работали, Эрнст Янг участвовал, да? прекрасный Всемирный банк там давал рекомендации. Был очень хороший законопроект да, налоговый кодекс. После того, как он прошел горнило всех согласований в Министерствах и Верховной Раде, получилось то, что получилось. Ну, со... да, постопки... его, его выхолосили, да. Естественно, общественное мнение было кем-то правильно поднято, да, и э, разные э, виды протестов тогда. Кто-то это торпедирует постоянно. К сожалению, я боюсь, что это не кто-то. Вот было бы легко э, сказать, что вот, вот этот человек вот это, или вот эта группа. Но сейчас, к сожалению, с моей точки зрения, складывается так, что нет прямой явной заинтересованности в изменении системы управления. То есть вот то, что мы часто, мы это называем политической волей. И здесь нужно преломить что-то, нужно кого-то действительно заставить. Ну, коррупция. Ну, понятно же, что если с самого верха коррупция начнет... Исчезать, то призывы к борьбе с коррупцией внизу не будет никакого отмеки. И я бы я тут с вами совершенно согласен. Я считаю, что коррупция это первая, вторая, третья, четвертая и пятая проблемы украинского истеблишмента. Да, и без серьезной борьбы с этим явлением, без перестройки государственного аппарата, чиновничества и так далее ничего, ничего и не получится. Но мы и должны понимать: а политическая воля должна быть, наверное, мотивирована тем, что. Будет. Если мы видели там арабскую весну, мы видели разные вещи, мы видели даже и в Париже, и в, в Афинах э, массовые волнения, Так далее. почему этого Украине не избежать? И вот эта вот политическая целесообразность, которая сейчас вот перед выборами опять бюджет тратится на всякие социальные подачки и все остальное, вместо того, чтобы как-то наращивать мускулы экономики. Как это приостановить? Какие политические нужны решения? Ну, вы знаете, здесь, в общем-то, у нас же тоже была своя э, цветная революция. И, в общем-то, с ней связывались большие, в общем-то, ожидания. И одним из негативных следствий сегодня сегодняшнего есть то, что те ожидания, которые связывались с теми изменениями, они не произошли. То есть вот этот элемент разочарования у нас нужно хорошо знать, хорошо понимать и не пытаться, опять же, что-то что что-то что изменить насильственно. У нас, к сожалению, в ближайшее время, если вот действительно бизнес общества, малый и средний бизнес, и вот если они не почувствуют вот необходимости существенных изменений и э, цивилизованно они начнут лоббировать свои интересы, мне, к сожалению, кажется, что наша ситуация будет дальше консервироваться. Она, я думаю, даже хуже того, не то что консервироваться, она будет ухудшаться, поскольку нет пока реальных перемен, а ситуация в глобальной экономике становится все тяжелее и будут страдать самые слабые. Это наша политическая элита, эстеблишмент украинский, должны хорошо понимать. Спасибо, до свидания.